Вот это вот? Да, блядь. Короче, Это херня, его можно обратно, да, ставить? да, лучше поставим новый шмат. Хорошо. Как специалисту я тебе доверяю. Будем ставить новый. В принципе, мы его за этим и привезли. Мы открутили его. Молодцы. Наш, Конюшни. на, может, это Стоят. Хватай. Посмотри, на него. Мультик. Да на, смотри. Мультики завершились нынче. Чего? Ну, он там чуть пригорел. Да, вижу. Прям так, что он сгорел, блин. Не, он может, кстати, под залив на вот этой фигне. А? Может. Ладно, мы продолжим. Не, ну по большому счету. Ну, на Баблатаре он тогда остался не меньше. Меньшего самого, наверное, Собрали, это загребли. А ценники тут кому-то надевали. Наполовину только. Нихуя себе. Укусил. После сметаны это опять, все сейчас обдристано будет. Нормально. Тюлени, блядь. Курлы, блядь. Здесь все запустилось. Вот открылся. Второго. Все открылось. Первого открылось. Так. Что-то с этим он мигнул и потух. Авария выскочила. Нет? Нет. Но желтая кнопка не светится. Она мигнула и отключилась. Разгон не отреагировал.
говоришь, не будешь этого делать. Какой компромат? Ха-ха, сейчас ты мне, блядь, развел, я тебе все рассказал, конечно же, блядь. У меня вот в глаз какая-то хуйня попала. Вон. Да не, если та попала, у меня полглаза нет. Да хватит снимать, я не буду что говорить. Ну, скажи уже что-нибудь, ёбаный в рот. Кто-нибудь? Красавчик. Как у тебя так получается охуенно говорить? Потом. Голосовым не связано. Ну ты сумел. Что я сумел? Связками там все такое. Ты тоже так умеешь. Ты пылишься, блядь. Ладно.